Давайте посмотрим, что для вас стучит, гремит и так далее. Загадывайте себя, думайте о себе. Не забывайте, что расклад общий. Для личного расклада пишите в Telegram, Instagram. Так, что для вас стучит, гремит? Дверь откроют на сердце. Под сердцем. Сердце успокоит. Стучит. Так. Стучит будете в состоянии какого-то довольствия, возможно, будете решать какие-то вопросы, обсуждения с молодым человеком. Молодому человеку вы не безразличны, но какой-то незрелый, неопределенный. Человек, который за вами наблюдает из-под тишка, человек, который хочет быть с вами, но некая нерешительность есть. Здесь человек проявится. Человек имеет свойство теряться и пропадать. Пропадать, вернее, появляться. Но от вас зависит, будете вы с ним или нет. Захотите его принять или пошлете. Гремит. Гремит, будете принимать решение, но некая неуверенность у вас есть. От этого решения будет зависеть ваше благополучие в дальнейшем. Но вы как в каком-то состоянии неуверенности. Решение будет все-таки связано с мужчинкой. Разговор какой-то с ним будет. Мужчинка вам будет предлагать какой-то союз с вами. Союз будет выгодный. Дверь откроет. Дверь откроет какие-то иллюзии, заблуждения. Вы находитесь в состоянии накруток, изнемождений. Считаете, что все плохо, но это именно накрутки ваши. Ситуация не такая плохая, как вы себе придумали. На сердце. На сердце подавленное состояние из-за какого-то мужчины. Вы не знаете, как быть с ним дальше, пытаетесь что-то осмысливать и обдумывать. Мужчина вроде бы и хочет быть с вами, но есть какая-то некая незрелость, неопределенность его поведения. Под сердцем. А под сердцем вы вообще закрываетесь от всего белого света. Не верите ни в светлое будущее, ни в свет в конце тоннеля. Но хочется, чтобы было все хорошо и наладилась личная жизнь. Здесь на это есть шансы очень даже хорошие. И сердце успокоит, идиллия в личной жизни. То есть то, из-за чего вы страдали, переживали, у вас идет возвращение и улучшение ваших отношений. Молодой человек явится в вашу жизнь с новым предложением. Молодой человек, который потерялся, принимает решение, и решение будет в вашу пользу. Здесь ушел неожиданно, но припрется так же, как и ушел неожиданно. Здесь человек осознал какие-то моменты, готов взять даже ответственность на себя, за ваши отношения, но любит подчинение некое.